Небольшое видео по проблеме в передней подвеске третьего гольфа. Тут классическая схема: лапа, передний сайлентблок, задний. Вопрос в переднем сайлентблоке. Вот так он выглядит. Я долго не мог понять, в чем проблема. Устанавливаешь новый сайлентблок, новый болт. Казалось бы, все должно быть нормально, никаких проблем. Вот так при установке это все выглядит. Так вот, здесь резьба М12 диаметр, а диаметр тела болта М11. И казалось бы, что такое 1 миллиметр, то есть когда оно стоит. Но когда это все в движении, то есть получается вот такой люфт. Возможно, проблема в подрамнике в моем, либо в вытянутой резьбе в теле подрамника, куда вкручивается болт. Но однако такая проблема существует в старых гольфах. Но хотя я не знаю, насколько она распространена. В общем, единственный выход, который я нашел из положения, это я наварил сюда точек, зашлифовал их, чтобы в сайлентблок болт входил в притирку. В принципе, сейчас пробовал шатать, уже не шатается. Не знаю, насколько это хватит, однако один из выходов из этой ситуации. И причем, казалось бы, 1 миллиметр, но я пересмотрел всю подвеску, все нормально, все в идеале, и все равно стучит на каких-то ямках, поворотах.